И из-за сильного ветра очень сильно облетели розы, повалило герани на улице, раскрыла окна на втором этаже ветром, облетело много зимних груш и яблок. В общем, этот ветер так дул, гоняло все по участку, и галоши наши, и ведра, все летало. И курей пришлось пораньше загнать, и цыплят тоже. Очень холодно. Вот в мешок всыпаю фрукты, что сушу в духовке. В Ашане купили лук. Это под зиму я буду сажать. Штурон и штутгартенризен. По полкило, 2 пакетика всегда. Вот сколько навалило. Но это ветром сдуло, конечно, все больные, червивые. Грушки, яблоки, видите, поесть оставила, остальную засунула сушить. На одном участке ежевику решила обрезать, потому что уже ее практически не осталось. Темно. Лампочку включу. Вот так она у меня сушится. Надо ее сейчас еще включить. Сок пустила. Палочку у меня мало. У меня тут еще на палочках сушится. Эти палочки, шампурики такие. Вот, на палочках хорошо. Сок туда протекает. Вот, а это тут яблоки с грушами еще. Сейчас я включу еще. Хочу на ночь нагреть. Вот. И выключить. А эти тоже место освободится. Порежу, посушу. Куда их? Ой, помидоры такие вкусные. Это вот на ветке поспел такой. Опять у меня их наспело столько много. Не знаю, что с ними еще делать. Надо в парнике обрывать. В пятницу сказали по Москве до 0. Не знаю, все срывать или мелочь оставить. В парнике-то они не замерзнут, но фитофтора может напасть. Вон там у меня за цыпленком стоят в ящиках, поспевают прямо на глазах. Вот сколько много надо перерабатывать.